В актовом зале НТРК «МОГАЗ» проходит тренинг для представителей средств массовой информации. Инициатором мероприятия выступило Министерство по внешним связям, национальной политике, печати и информации Ингушетии. Встреча проводится в рамках подпрограммы «Профилактика терроризма и экстремизма», государственной программы укрепления межнациональных отношений и развития национальной политики. Цель тренинга – повышение квалификации представителей средств массовой информации, занимающихся вопросами в области противодействия идеологии терроризма и экстремизма. Лекции посвящены пониманию экстремизма и неонацизма, фейковой дезинформации как инструменту экстремизма, деятельности СМИ в части определения случаев дезинформации, ответственная журналистика в условиях экстремизма и дезинформации. В Ингушетии началась активная фаза формирования республиканского бюджета на 2025 год и на плановый период 2026 и 2027 годов. Главный приоритет – социальная направленность бюджета, об этом рассказал глава региона. Цитата. «Это значит, что мы направим средства на выполнение всех социальных обязательств перед гражданами, повышение качества жизни, поддержку уровня заработных плат бюджетников, а также на финансирование приоритетных национальных проектов. Прогнозируется, что общий объем бюджета составит около 24 миллиардов рублей. При этом налоговые поступления планируются не ниже уровня 2024 года с темпом роста до 5%. До 1 ноября проект бюджета будет внесен на рассмотрение в Народное собрание Ингушетии. Для нас это один из самых важных документов, который определит развитие Ингушетии на ближайшие годы». В Магасе пройдет форум Общественной палаты России и сообщества. Мероприятие запланировано на 22 и 23 августа. Сохранение наследия и многовековых традиций России станет главной темой 3-го в 2024 году регионального форума Общественной палаты России. В программе запланированы тематические сессии. К участию приглашаются представители НКО, волонтеры, журналисты, бизнесмены, чиновники федерального и регионального уровней, эксперты, простые россияне, желающие участвовать в социальных программах. Форум пройдет в досуговом центре и научной библиотеке ИНГГУ. Итоги форумной кампании будут представлены в ноябре в Москве. Швейная фабрика в Али-Юрте получила новый крупный заказ от энергетической компании. Этот контракт будет реализовываться до конца текущего года. Он способствует увеличению занятости жителей, поступлению налоговых вычетов и повышению рентабельности продукции ингушской компании на российском рынке, благодаря сочетанию высокого качества и доступной цены. На фабрике умеют изготавливать одежду высокого качества, комфортные условия, удобный график, все удобства и привилегии. Фабрика может обеспечить рабочими местами до 1200 человек. Сейчас же здесь трудятся более 200 сотрудников. В месяц они отшивают до 8000 единиц одежды. При полном объеме производства фабрика может производить за тот же период до 40 тысяч форм в зависимости от сложности. В планах запустить производство на все 100%, так как благодаря повышению имиджа предприятия и популярности на российском рынке все больше крупных компаний желают заключить контракт с ингушской швейной фабрикой. Михаил Мишустин утвердил обновленную стратегию развития минерально-сырьевой базы. Срок ее реализации продлен до 2050 года. Стратегия подразумевает два сценария развития отечественного минерально-сырьевого комплекса. В рамках базового обеспеченность запасами и добыча полезных ископаемых останутся практически на существующем уровне. Целевой сценарий предполагает опережающее наращивание минерально-сырьевой базы для обеспечения растущего спроса на полезные ископаемые, прежде всего необходимые для реализации высокотехнологичных проектов в ключевых отраслях промышленности. В Ингушетии стартовал новый проект президентской платформы «Россия – страна возможностей. Дизайн-марафон». Проект создан для всех, кто хочет обучаться базовым навыкам, а также для начинающих и опытных специалистов в сфере графического цифрового дизайна. В рамках проекта пройдут просветительский онлайн-конкурс и профессиональный конкурс для дизайнеров разных уровней. Жители Ингушетии старше 16 лет могут стать слушателями онлайн-курса, а опытные специалисты старше 18 лет принять участие в конкурсе. Подробности о проекте, этапах проведения и призах для победителей можно узнать на сайте марафона и в группе ВКонтакте vk.com/design.marathon. В регионах создадут комиссии для оценки жилья, купленного за мат-капитал. Госдума уже в первом чтении приняла законопроект, по которому все жилье, купленное за мат-капитал, будут проверять на пригодность. Специальные комиссии будут проверять, не признано ли жилье аварийным и пригодно ли оно для проживания. Кроме того, будут проверять, чтобы семья за счет покупки нового жилья действительно улучшила условия проживания.